я кажу всім нашим телеглядачам. Кажу, що ми працюємо в прямому ефірі. Якщо у вас виникають запитання, будь ласка, телефонуйте нашим гостям. Вже кваплюся вам їх представити. Як я вже власне і говорила, сьогодні до нас завітали керівники гуртка раннього розвитку дітей Умка, палацу дитячої та юнацької творчості Катерина Петріщева та Катерина Волошина. Вітаю вас у нашій студії. Добре. Сьогодні ви у нас уперше, але я сподіваюся, все ж таки хвилю хвилювання десь лишиться позаду, і сьогодні ви розповісте. Все про гурток, яким займаєтеся вже і справді досить, я думаю, тривалий час. І якщо ми сьогодні вперше з вами будемо спілкуватися у такому форматі, думаю, що глядачам буде цікаво дізнатися про історію його створення, з чого все починалося. Починалося да, все вже давно, шість літні тому. Взагалі, мені очень в житті повезло, тому що я займаюся любимым делом. Когда занимаешься любимым делом, то все легко. Вот. И как когда-то после окончания института я пришла в институт, в, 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 в дворец, работала там в разных кружках. Вот. И в 2009 году Любовь Васильевна Акатова, наша директор, предложила открыть гурток раннего розводку. Вот. Кружок раннего развития, я, в принципе, как оказалось, именно об этом и мечтала всегда, работать с дошкольниками. К этому времени у меня уже был собственный опыт двое деток, вот, и очень захотелось этим заниматься. Вот. Первый год были сложности, это и набор деток, и организация помещения и программы, по которым мы будем работать с детьми. То есть много было всего такого интересного, которое в процессе работы все решалось и очень даже неплохо решилось на сегодняшний момент. И с годом до вас приедалась еще одна, Катерина. Так. Совершенно верно. Моя жизнь в Умке, я настаиваю на слове «жизнь», потому что для меня это больше, чем работа, началась с того момента, когда я привела в группу свою доченьку. Это было в 2010 году, вот при первом же знакомстве с Катериной Анатольевной я поняла, что я могу доверить своего ребенка ей. И было очень удивительно, насколько мои взгляды на воспитание и обучение деток совпадают со взглядами Катерины Анатольевны. Ну, прошла такая мысль, как бы было хорошо работать вместе. И я приняла для себя это судьбоносное решение. Спасибо Львова Васильівня, вона поддержала мене і так почалася наша робота, яка впоследствии переросла в творческий тандем. вот ну, ви сказали, що у вас є двоє дітей. Так, у вас є дитинка. Скажіть, будь ласка, як це впливає на вашу роботу? Це плюс те, що ви маєте своїх дітей, і це, мабуть, яким чином відображається і на інших. Ви з іншими, мабуть, знаходите ще краще порозуміння. Да, однозначно, конечно же, сначала все пробуем на своих. В общем-то, и я своего ребенка привела сначала к себе. Вот, попробовала, посмотрела, убедилась, что ну, мы идем в нужном направлении. Вот. На сегодняшний момент оба наших ребенка успешны, оба учатся в 30-й школе, что тоже как бы говорит само о себе, без всяких там вступительных экзаменов тестов. Ну, как и я уже сказала, я испытала на своем ребенке полностью эту систему и могу с уверенностью сказать, что это действительно работает, потому что, как и дальше мы будем уже продолжать в разговоре более конкретно, все происходит играя. Ребенок развивается, соответственно, своим периодом сенситивным. И все прекрасно. Действительно, без проблем сейчас дальнейшее обучение в школе происходит. И я очень благодарна тому, что вот... так произошло в нашій житті. Ну, справді, про ваші напрацювання ми ще обов'язково поговоримо, але я от глядачам вже сказала, що займаєтеся ви за системою Монтесорі. Що це за система, щоб ми про неї більше знали? Ну, це дуже громко сказано, що ми займаємося саме по цій системі. Ми беремо елементи, елементи з цієї системи. Взагалі, всі матеріали Монтесорі, вони достатньо дорогостоючі, тому у нас є те, що ми змогли приобрести, Как, например, вот вкладыши — это классика. Вкладыши монтессори. Вот три пальчика задействованы. Угу. Мы э, эти три пальчика потом в процессе письма э, сможем э, при, принять, э, работать свои навыки. Вот и э, что мы делаем? Мы делаем еще все своими руками. Вот все, что здесь э, разложено, в основном это наши уже наработки какие-то. Конечно, не лично наши, а это мы смотрим на опыт других. И вносим это в свою работу, вот так. Да. Вот. Самое главное, конечно, что принципы мы берем эти. Ребенок растет самостоятельным, самостоятельно принимает решения, самостоятельно движется в процессе э, приобретения знаний каких-то. Если вот ну первый ребенок, это все мамы на работа первый, второй, третий класс, это очень сложно. То уже с э, младшим сыном, который Пройшов всю цю систему, общем-то, я туди не касаюся Да, посмотрела, що ти робиш, як похвалила, там, поругала, але делает сам. це, звісно, дуже здорово. Ну, якщо ви вже почали говорити про напрацювання, які маєте, я думаю, більш конкретно, давайте до них і перейдемо, тому що дуже багато всього у нас сьогодні у мене самої очі відкрилися. Як побачила таку красу і різнокольоровість. Отже. С чего начнем? чего начнем? Ну, может быть, вот такая интересная работа, которая детям очень нравится. Карточки всевозможные, вот такие вот. вот. И к нему идут да. Кладыши, так. Вот, так давай-то давай. я знаю. Угу. Угу. Вот наши угу. вкладыши. Вот, пожалуйста, поработайте. Вот что. Вот это, <с грибочек. Где он находится? Грибочек. Вот грибочек. Так. Я зранку переживаю, не бы на экзамене. На самом деле мы просто играем. А где грибочек здесь? Старший возраст. Мы находим еще подписи. Вот, пожалуйста. Я вышеньку знаешь, да. В общем то Или вот то, так и учимся читать, угу. сначала просто э, смотрим картиночки, чтобы подошло по названию, а потом потихонечку начинаем читать. Угу. Вот. И все это происход происходит в очень такой ненавязчивой форме. Э, то есть у нас есть классические уроки. Классические – это что значит? Занятия получасовое для разного возраста, разные расписания, вот, где мы, у нас есть математика, логика, развитие речи, письмо, элементы письма музыка, танцы, ритмика, то есть много всего разностороннего. Но еще и в процессе нашей работы, то есть между этими занятиями классическими, где мы изучаем букву, счет и так далее, у нас есть элементы системы Монте-Сори. То есть у ребенка есть свободное время, где он может работать в подготовленном пространстве. Вот, подготовленное пространство ⁇ это значит, что наша комната, которую мы вот в причине этих шести лет готовили, разбита на зоны. Зона математики, развития речи, сенсорики, зоны для творчества, для игры. И вот ребенок может сам определиться, вот сегодня я хочу только рисовать, вот, и в общем-то не хочу заниматься математикой. Не хочешь? Мы к тебе завтра подойдем. Математика, это еще займешься. Но если ты сегодня хочешь, твоя душа хочет рисовать, значит иди и рисуй. Вот. И родители удивляются. Да, ребенок меняется. Он потихонечку э, начинает себя больше проявлять. Вот с каждым днем все больше и больше. И потом это переносится уже дома, да, на домашнюю атмосферу. Мы рассказываем родителям, как нужно себя вести, что пожалуйста, чтобы у детей было организовано такое же пространство. Любві дома. Mm. Вот. і от ребенок уже починає вдома. Звичайно, вам потрібно в тандемі працювати. Що да. ви працюєте, і батьки працюють, тому mm -hmm. то не може бути якось mm -hmm. по-іншому. Ще хотілося б дізнатися про види роботи, які ви використовуєте. У нас ще буде змога подивитися неймовірне відео, дуже зворушливе. Тож я думаю, що треба до нього підвести. Mm -hmm. Будь ласка. Ну. Mm -hmm. Насчет видов работы, как уже сказала Катерина Анатольевна, дети выбирают для себя сами, что они хотят делать в этот момент. Или это будет какая-то работа за партами, как вот такими материалами, или это работа на ковриках, когда дети сами для себя ограничивают пространство, которое только по их разрешению может зайти кто-то еще из деток. Ну и, конечно же, чтобы подвести к тому э, видео, э, очень важным видом работы у нас являются утренники. Утренники – это э, не просто э, какой-то вид работы, это праздник для всех, потому что э, наша школа «Умка» – это большая семья, и э, эти праздники проходят в таком семейном кругу очень теплом. Э, на утренниках э, детки э, выступают даже в роли ведущих. Они развивают речь, они развивают артистизм и учатся взаимодействовать друг с другом, понимают, как нужно себя показать, как нужно себя вести, как нужно... Ну, очень-очень много всего на самом деле незаметно происходит в процессе вот проведения этих праздников. Ну, якщо під час таких свят вищеї з них ведучих виховують, то треба їх запросити теж до нас в в ефір, нехай проводять. Я думаю, що якраз, якщо ми вже заговорили про ранки, давайте і подивимось це відео і влаштуємо нашим глядачам свято, будь ласка. Що розважилися зараз і усміхнулася разом із дітьми, але зараз перейдемо вже до серйозних завдань, до ваших напрацювань, те, з чим ви працюєте, те, що ви даєте дітям, те власне, що їх розвиває. Тож будемо продовжувати. Так. Ну, начнем как бы так. Математика, основное, буквы, э, потом. Кто из детей все-таки оберет математику? Математика. Угу. У нас угу. есть любители математики. Как бы с чего начинаем? Начинаем с того, что, что же такое число, да? И у нас настолько вот нам очень нравятся палочки Кьюинзера, которые Давайте я их наглядно... спробую, каким да. показати, можливо, наглядно. чином показать, Да. Очень наглядно. Вот единичка, видно? Угу. Вот. Так, так, вот а вот наша десяточка, да? Сколько же вот таких единичек находится в десяточке? То есть ребеночек посмотрел, положил. То и в то есть квадратики. Так, мы кладем его да, вот вот если так положить, то, конечно же, тут угу. будет 10 штучек, да? А вот эта двоечка, сколько же тут помещается единичек? Сколько? Две. Две, четко, понятно, видно. Я не была в школе И... раннего розвитку в гуртку, я тоже хочу. Ну, знаете, на самом Фиридично. деле интересно. И вот сначала мы поигрались, посмотрели вот эти палочки, угу. да, вот единичка, вот двоечка, вот троечка, вот десяточка. Потом вот детки взяли сложили разные а, картиночки угу. тут их очень много им очень интересно а потом они сами могут придумать например задание сделай ага, За только из единичек значит и двойчик а -а -а, картиночку. а и мы да. берем да, троечку вот все подписано вот сразу мы действительно хорошо вот это наши малыши делают да они играют единичками, десяточками учатся. А вот наши уже взрослые детки, состав числа, пожалуйста, примерчики, пожалуйста. Вот пустой бланк, примеры сами себе можно, могут написать, uh -huh. потом взять, положить, нарисовать. Вот у нас 6 плюс 4, вот шестерочка, вот четверочка. Посчитали, потом они потихонечку уже устный счет идет, и они уже считают, не задумываясь. Вот, ну, так математика. Что еще для совсем маленьких, Катерина Анатольевна, вот у нас Для еще... наименьших, на это це мы кого маем на увазе? Это мы четырех лет, четырехлеточки uh -huh. у нас, uh -huh. да. Бывают раньше, приходит там в три с половиной года. Если ребенок готов, то мы можем взять чуть-чуть младше. Готовность есть вы вызначаете, да, так? Да, смотрим, с родителями советуемся, насколько развита речь, насколько развита самостоятельность. Если готов, если он подходит в нашу группу, то берем. Вообще у нас две группы. Четырех-шестилетние детки, четырехлеточки. Это одна группа, ведет Катерина Анатольевна. Я веду подготовку к школе. Более взрослые детки тоже 10 человек. Вот. Давайте да, пожалуйста. Катерина Что касательно малышей, да, из классики это опять же работают наши пальчики. Что мы посмотрели? Здесь у нас есть замечательные карточки. Все должно быть Яркое, Очень эстетически, красивое. потому что деткам нравится, когда все красивое, яркое. Да? Краю, так. Мы посмотрели, сколько же здесь воздушных змеев, посчитали, один, два, три. Где же эта циферка? Нашли. Вот она, эта И циферка. Прикрепили. И прикрепили. Красота. Угу. И все радуемся, да, настаиваем на том, что все. Большая Взрослые радость. Могут проверить у малышей и тоже порадоваться ребенок дел. То есть у нас вообще семья, действительно. Мы радуемся друг за друга. Вот и работаем дальше. Еще из не таких хорошим. вот у нас да, на да. самом деле очень много наработок, но из того, что хотелось показать особенно. Вот, пожалуйста, опять же, начальный этап. Сколько божьих коровок? Одна. Одна. Написана бумага. циферка один, угу. здесь Сейчас даже напоминать. мы узнаем слово, да, один. И тут есть одна такая вот замечательная дырочка. Ребенок посмотрел, мы тут же ему даем листик с написанной циферкой, угу. да, один. Сколько дырочек, Анечка, ты сделаешь на этом листике? Одну! Пожалуйста. И порадовались. Дійсно, діти люблять водірочка дірочка і вона. Одна. <гум> одна. І все на вот такому позитіві само собою це про запаміння проїзд не просто якийсь звичайний отвір, а це довго да, да, <гум> бачимо дуже. Ви знаєте, я як дитина радію вже Спасибо. хочу самій самі дитину, що все це робити. От, що ще взагалі? Взагалі, ви знаєте, я про батьків ще хотіла запитати, тому що ви говорили, що маєте працювати в тандемі з батьками, і що коли вони віддають вам дітей, вони потім бачать зміни і результати вашої роботи. От вони приходять до вас, що вони говорять і чого вони чекають від вас? Адже я думаю, що вони багато чого. Да. Да. Очикует, так. да, бывает так, что родители приходят, и вот когда мой ребенок научится читать, вот к 4-5 к годам вот уже, а мы говорим, нет, мы не растим вудеркиндов, это никому не нужно, очень рано читать, считать, ну как бы если ребенок хочет, пожалуйста, но настаивать на этом нужно просто отбить всю охоту к обучению. Вот, и поэтому мы... Сам...